Приветствую всех зрителей моего канала. На моей Lada Vesta установлен вариатор, и в базе идут дисковые тормоза. Мечта всех, у кого стоят барабанные. Но обладание этим счастьем, дисковыми тормозами, приносит и свои определенные проблемы. Машина проехала всего 2000 километров, и практически сразу с автосалона при включении задней скорости и при притормаживании сзади доносился ужасный гул, звук, как бы скрежетом это не назвать, это больше каким-то, как будто слон трубит. Так работает дисковый звук дисковых тормозов задних колес. Ладно бы, если бы это произошло там через 10-20 тысяч километров. Нет, эта проблема обрисовалась буквально с первых, там, не знаю, сотен метров, с первого километра. И как и все, я тоже начал думать какие-то пути решения этой проблемы. На форумах часто пишут, что можно снять колодки, обточить их края, и вроде как звук проходит. Но, насколько я понимаю, здесь все-таки звук шел именно от того, что несовместимости какой-то между фрикционным слоем и материалом тормозного диска. Это был именно звук контакта, а не просто там шорканье краями. Я решил пойти по самому простому пути и позвонил ребятам с Бугач Авто в Красноярске, спросил у них, как вы решаете данную проблему. Наверняка с ней сталкивались и не раз. На что ребята, сервисмены, не гарантийщики, а сервисмены, порекомендовали мне заменить тормозные колодки на вот такие от Lada Kalina Sport, Lada Granta Sport, номер 21905. Сказали, что все они и их друзья там как бы давно уже поменяли сразу на вот такую линию. Сняли штатные колодки, и с этим проблемы кончились. Поэтому я решил, что 900 рублей за тормозные колодки — это, в принципе, небольшая беда. И я решил тоже попробовать поставить такие колодочки. В комплекте идут только колодки, в них больше ничего нет. Колодки производитель TIR. А вот это у нас содержимое уже коробки. Больше в коробке ничего нет. Только 4 колодочки. Каждая промаркирована также 21905. Дата выпуска, логотип Lada. Вот так выглядит фрикционный слой с небольшими скосиками под начало эксплуатации. Ну что ж, думаю, что ребята, сервисмены, уже знают, и это проверенное решение мне тоже поможет. Так, сняли колесо. Что мы здесь видим? Колодки ТРВ. Хорошая фирма. Что скрипит, непонятно. В данный момент все здесь вроде как хорошо. Нам понадобится ключик на 17, чтобы удерживать, и головочку на 13. Откинем суппорт. Суппорт здесь с винтовым расхождением. Так, и что мы видим? Канолевая тормозная колодка, которая, сволочь такая, скрипит. Сейчас рассмотрим их на столе. Так, ну теперь давайте сравним их. Эту тормозную колодку, которая стояла с завода, и ту, которую нам предлагают ребята-дилеры, сервисмены в Lada центре. Тут видите, они немножко геометрически, фрикционный слой отличается. Но, в принципе, это не критично. Толщина у фрикционного слоя, ну, в принципе, сопоставимая. Направляющие всегда рекомендую почистить зубной щеточкой, можно со спиртом, только не в себя, а в колодке. Для смазки направляющих тормозных колодок будем использовать медную тормозную смазку. Колесные болтики тоже смазали. Все будет закручиваться легко и непринужденно. Ребят, прошу обратить внимание на маркировку. Видите, 87B. Это внутренняя колодка, у нее 3 штырька, есть центральный. На внешней 87V, у нее центрального штырька нет. На болты также нанесем 3М-овский фиксатор резьбы, чтобы было все как на заводе. Все, колодки мы установили. Еще раз убеждаемся, что у нас стоит внешняя колодка 87V, штырек здесь отсутствует. И, ребята, обратите внимание, система вот эта тормозная Lucas, она комбинированная. Это и стояночный тормоз, и основной тормоз задних колес. После того, как вы собрали суппорт и поставили машину на колеса, первое, что нужно сделать, будет несколько раз нажать на педаль тормоза, и после этого еще несколько раз поднять ручник тормоза стояночного. Прямо несколько раз, чтобы у вас колодки развелись правильно и до конца. Это сделать необходимо.
Так, итак, не забываем, еще раз говорю, прожать несколько раз на педаль тормоза. И несколько раз нужно поднять ручник. Смотрите, видите, что творится? Он начал подниматься. Можете прямо вот так вот его поделать. Ребят, после замены задних тормозных колодок ручник первый раз поднялся сразу до самого упора. И уже где-то через 15 поднятий, опусканий, он пришел в норму. Сейчас как бы адекватно все. Ручник уже держит. Не забудьте несколько раз поднять ручник. Комбинированная система тормозного суппорта подразумевает, что нужно не только нажать несколько раз на педаль тормоза, но и поднять несколько раз ручник. Ребят, ну что сказать, я сейчас прокатился, 2 дня уже поездил с этими колодками. И все в порядке. Может быть, конечно, через какое-то время что-то появится, но пока что все хорошо. В чем же все-таки проблема, непонятно. Тормозная система, здесь суппорта стоят Лукас на отливке, на штамповке написано. Тормозные колодки, которые здесь стояли, штатные, ТРВ, тоже хорошая фирма. Почему такой эффект проявился, непонятно. Возможно, просто несовместимость какая-то вот именно фрикционного материала и материала, из которого изготовлен сам тормозной диск. Возможно. Ну, как бы выкидывать я эти колодки не стал, они практически новые и практически не имеют износа. Аккуратно убрал их в коробочку и положил в багажник. Может быть, когда-то еще пригодятся. Ну, а на этом все, ребят. Если будут какие-то вопросы, пишите. С удовольствием отвечу.